и очень много ударных. Ударные, они самые многочисленные. Видите, сколько барабанов? Посмотрите. Это же барабаны, барабаны разных народов мира. И тут их очень много. Видите, вот я, я листаю, я эту книгу вижу впервые. Барабаны военных. Вот это все ударные инструменты. Видите, всевозможные кастаньеты. Вот. Видите, трещотки. Из чего они делались? Из кости там. Вот когда-то. Просто кость, видите, надрезали, надели другой палкой и издавали такие звуки. То есть, вот эта книга, конечно, достойна ну, моего профессионального знания. Юрий Владимирович, Вы из-за освиты, из-за покликанин, из-за студентной работы диригенты. Граете да. Вы на каких-то музыкальных инструментах? Какие у Вас есть дома, возможно? Дома у меня пианино и все. У ну, меня другой не нужен, собственно, инструмент, но в первых классах школы я играл на скрипке. Вообще, основной мой инструмент это рояль. На котором я играл и в школе, и в консерватории в одной, в академии музыки в Киеве и там. В армии я играл на кларнете. Так просто интересно было. Меня, в принципе, никто не заставлял, но время было. Я служил в ансамбле песни и пляски МВД и научился на кларнете играть. Причем там было именно немецкой системы, а не французской, как все играют. Ну, другого не было, я на нем и учился. В вашем детстве было много книжек? Да, в детстве у меня были какие советские книжки Майдадыр, там, Чуковский, Носов, Маршак, Михалков. Но я вам скажу, это не худшее, что было, наверное, что есть. Я так понимаю, литература управленца у вас появилась после того, как вы стали директором Харьковской филармонии? Не сразу. Она у меня появилась после того, как я съездил в Москву на Музыкальный форум, где были лекции по маркетингу и менеджменту в нашей области. И вот тогда я после того, как я оттуда приехал, тогда я послушал лекции э, министра культуры Люксембурга, директора концерт Гебау из Амстердама, я понял, что надо покупать такую литературу. И ценовая политика. То есть практически все это применимо в нашей области, поскольку концерт -то тоже товар абонементы это опт, товар оптом. Ну, просто товар имеет свою специфику, он так же, как и все, имеет клиента, имеет покупателя. На мой взгляд, очень часто наши директоры музеев, театров, разных культурных установок как раз с словами менеджмент, маркетинг, паблик, релейшнс, не знакомы и не хотят знакомиться. Вы знаете, буквально вчера я прочитал огромное интервью директора, бывшего, правда, директора, он сейчас выше куда-то пошел, бывший директор Московской филармонии, господин Шалашов, с которым я встречался в том году в Москве, вот он рассказывает о новых веяниях, в том числе и Московской филармонии. Так вот там как раз они серьезнейшее внимание обращают и на систему продаж, на маркетинг, на продвижение, на работу с брендами. Все вот эти технологии как раз и работают. И именно они позволяют зарабатывать и выживать активно, не, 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 не спро тянутой рукой, а занимая активную позицию на рынке. Вот это вот все. Это лицо нашей культуры. Вот смотрите. Не, не лицо, я бы сказал, а ее, ее, ее часть в нашем обществе. Посмотрите, какой огромный магазин, шикарный, потрясающий магазин. И вот сколько посвящено музыке. А мы ее все слушаем Там, по радио, по телевизору, в кино на концертах и этому всему вот вот я сегодня хочу, чтобы мои дети занимались музыкой. Что я им могу предложить? Ничего. Вот эта картина повторяет то, что, то же самое, что мы видим э, в супермаркетах, где продаются диски. То есть на весь отдел дисков классика занимает вот такое место. Вот это вот реалии, к сожалению, печальные нашей жизни. Если вы зайдете где-нибудь в Польше, даже, я не говорю там в Германии или в Австрии, то там будет полмагазина с классикой. Вот там ответ на все вопросы. Вот почему мы живем плохо. Взагалее, что такая литература для диригента профессионально, как вы можете сказать? Ну, у меня очень большая библиотека собственных книг. Скажем, вот сейчас я дирижирую «Малера», у меня есть труд, посвященный симфониям «Малера» или там у меня есть много справочной литературы. Вот я не знаю, есть ли тут, есть ли тут, скажем, музыкальный справочник музыкальных терминов, словарь, который очень часто встречается. Вот люди читают музы... сонатная аллегра, в программке даже. Первая часть сонатная аллегра. А что это такое? Где? Где? Ну вот, теория музыки для чайника. Ну, может быть, может быть, тут и есть часть. Классическая музыка для чайника. может быть тут что-то и объясняется. Ну вот скажем, ну тут есть и чисто такие по разделам хоровое исполнительство. Это интересно будет хермистерам, конечно. Для широкой публики это не знаю. Очень приятно, что тут вот напис... книжка, есть Сахаткевичи, замечательном нашем основоположнике вообще вот, э, творчества игры на многих народных инструментах история музыкального образования древняя Русь ну тоже на любителя так сказать ну если мы тут посмотрим вот сейчас берем первый попавшийся джазовые эстрадные пьесы украинских композиторов для фортепиано ну это может быть кстати востребовано но судя по фактуре тут не каждый это сыграет это для специалиста скорее Концерт концертный мажор, для двухлитрового тоже хорошо, видите, классика есть то есть, нет, в последнее время э, все-таки появились ноты вот даже, я скажу, лет года три пять назад, ну пять, наверное катастрофа была, просто никаких не было э, из украинской музычной фольклоры, тоже вот интересная книга украинские народные песни, вот видите вот, очень хорошо, что появились сборники вот книжка по дирижированию даже, смотрите Пропоную это до кошек эту книжку. Монетарный издательский центр. Ну, сейчас, может, она мне не нужна. Технические средства дирижирования. Основы, ну, элементы дирижерской техники. Это скорее для учащихся. Вот. Но я рад, что, безусловно, что-то здесь есть. И ноты есть, и книги есть, и справочники есть. Філармонії відбувся дуже цікавий і як на мене незабутній творчий вечір, в якому взяла участь адарок та Катерина Степанкова. Тоді у залі філармонії лунали поезії Ліни Костенко, Лесі Українки, Мандельштама, Чечі Бабіна. Чи планується найближчим часом знову повторити цей неймовірний досвід у філармонії? Так, да, ну у нас був вот Сергій Юрський в цьому году. ми смикначалі. И, как показывает практика, такие вечера вызывают огромнейшие интересы публики. Я вспоминаю общение с Роговцевой. Ну, знаете, с ней пообщался вечером, как будто в церковь сходил. Это необыкновенная, святая женщина, гениальная актриса. И точно так же с Юрским. Вот помните, раньше по телевизору были встречи в Останкино, совершенно потрясающие, замечательные. И что-то вот э, вроде этого, ну и просто чтение стихов, конечно, нужно возрождать. Вам очень всем этого не хватает. Живого общения с гениями, с талантливейшими людьми, с живой поэзией. Это очень важно. То есть, знаете, нельзя шарахаться никуда. Нельзя предлагать один джаз или там еще что-то. Человек, На каждого человека должен быть очень широкий спектр предложенных нами услуг. И вот в том числе и вечера... Вечера слова на сцене, высокого слова, конечно, должны быть. Как бы ни развивались новые технологии, какие бы я тут диски не покупал, и такие и лучше, и еще лучше. Книга, она всегда будет книгой. Гадаю, під час сесії кожен студент мріє навчитися швидко читанню. І байдуже, що за кілька днів після такого читання по діагоналі він не зможе згадати навіть назву книжки. Нещодавно американський концептуаліст Джонатан Кітс виступив проти такого надшвидкого поглинання текстів і слів. На вкладинці журналу Опіум він надрукував своє оповідання, яке складається із дев'яти слів. Але прочитати це оповідання ми зможемо лише через тисячу років. Справа в тім, що воно написане спеціальною фарбою, яка поступово проявлятиметься під дією ультрафіолету. Одне слово на сто років. І хоча ніхто з нас прочитати послання Джонатана Кітса напевно не зможе, все ж дослухатися до його головної думки варто. Читайте повільно, вдумливо і головне з насолодою. Радить вам програма Книжковий кошик. Гарного вам книжкового тижня!